Помните этого чеченоговорящего, но заднеприводного субъекта? Ранее я публиковал о нем видео под названием «Ответ современным исламофобам и заднеприводным отщепенцам». Напомню, этот субъект является братом и соратником другого усатого клоуна, именуемого мной как антиразум. Так вот, этот субъект открыто объявил о своей приверженности к ЛГБТ-сообществу. Предлагаю к вашему вниманию заявление этого вероотступника. Вопрос. Кто против голубых? Ты за или ты против? Я за. Вопрос, смотри, ты за? Да, я за, чтобы они были, вот голубые. Вот, например, наш Саров ответил, что он за, чтобы были вот ЛГБТ-сообщества. И вот я, смотрите, там хата, ресурсы переполненную. Если посмотрим, вот и бедные страны, там больше всего у них рождаемости детей бывает. Земля переполнена, ресурсов на всех не хватает. И много ртов, их надо кормить. Вы представьте себе, если все будут натуралами, и все будут плодиться налево-направо, то как их кормить? Вот посмотрите на европейцев там. И посмотрите сейчас, как они продвигаются, например, по технологии, во всем, да, там. Если вы против вот этих геев, то вы должны предъявить вашему Богу. Я не знаю, какому Богу верите, Будду, Аллаху, там, Христу, там, это самое, Яхве, там. Без разницы, какому Богу верите, вот Одину. То есть вам надо им предъявлять. Вы же верите, что он сотворил это все, что он все это запрограммировал. Обращайтесь к нему. На сегодняшний день в мире самое сильное лобби в мире, это является ЛГБТ-лобби. Понимаете ли? Почему? Потому что они видят, что их преследуют по всему миру, там, угнетают, ушемляют. Я именно обращаюсь вот, нашим народом, ингуши, чеченцы, там, бацбиты, кто бы вы ни были, которые ассоциируются с ярыми гомофобами. Вообще-то, я что заметил? Я видел это ЛГБТ-сообщество, эти люди, когда работал, бывали, напарниками были, да, там. Они свою работу, кстати, заметьте, они идеально доводят. Они безладно не относятся к своей работе, кстати. Просто перфектно относятся. Работает он уборщиком, он прямо будет так протирать пол, что будет блестеть. Работает он охранником, он как немецкая овчарка будет сидеть. Работает он там в этом флегахайме, вот, где за стариками, за больными детьми ухаживает. Он будет моментально чисто делать. Он будет к каждому человеку относиться хорошо, так, как было прописано у него в инструкции. Понимаете ли? Он идет к мужчине с его согласия. Они занимаются своими делами, телесными усладами. Они ни на чужое тело, ни на какое не посягают. Никого не насилуют, никого не унижают. Никому насильно не лезут со своей любовью. Возьмем тех же лесбиянок, женщин. У них свои женские чувства. Они не любят мужчин. Им нужна женщина. И тоже они проходят определенный путь. Они друг друга вот встречаются со своего согласия, взаимного. Уже взрослые, состоявшиеся люди. Занимаются своими тоже телесными условиями. Они ни на кого не посягают. Ни на какую чужую свободу, ни на какое чужое тело. Никого не насилуют. Никому ничего насильно не навязывают.